Про ситуацію в зоні АТО говоримо з нашими гостями. Сьогодні це Юрій Сиротюк, член комітету Верховної Ради з питань безпеки і оборони. Доброго вечора вам, Доброго вечора. Товарі. і Василь Щербаков, командир комендантського взводу 11-го батальйону Київська Русь. Вітаємо Доброго вас, вечора. Василь. Буквально поховав командира свого командира. так? Так про це буквально трішки згодом поговоримо. Розкажете нам свою історію. Василь може розказати про те, от як батальйони воюють без важкої техніки, і до яких наслідків це призводить. От розкажіть історію вашого комбата. Ну, мой комбат покойний полковник Гуменюк. Ну, це это взагалі это примір офіцера, примір солдата і примір патріота. За місяць боїв в зоні АТО в нашому батальйоні не було одної патері. Мы не потеряли ни одного человека. При этом мы захватили город Север, захватили Фащевку, захватили Городыще, выдвинулись под Зоринск. Захватили в плен 8 главарей, главарей сепаратистов. По действиям нашей разведки было задержано в Славянске 4 диверсионные группы. В других местах были задержаны диверсанты и снайперские группы. Батальон работал, приносил пользу. Но пришло время, нам дали приказ, мы выдвинулись занимать передовые позиции. При этом из вооружения у нас, из тяжелой техники нам выделили 10 БТРов, которые не ездили вообще изначально. Спасибо нашим золотым умельцам водителям, два БТР они привели в порядок. На вооружении у нас есть школьные автобусы. Это новое слово в войне, потому что ну, ни одна страна мира не воюет на школьных автобусах, только мы украинцы. И вот прошлую пятницу мы получили приказ выставить блокпост в селе Мало-Ивановка. Выдвинулись туда, три взвода. Впереди шел на Ниссане комбат, начальник разведки, я, командир одного из водов разведчик Корсар. На легковой машине? Легковая правильно? машина, конечно. У нас же нет броневиков. У нас нет для командира броневика, чтобы можно было его спрятать. Мы поднялись на высоту. И я возвращались уже обратно. Я заметил, что шевеление в кустах. Я кричу «Батя, по-моему, засада». Командир дает команду остановиться, и мы понимаем, что нас отрезали сзади. Сбоку у нас высокий склон под углом где-то 40 градусов, метров 80. Из с дороги, с которой мы только что приехали, выезжают несколько микроавтобусов с вооруженными людьми. По нам даже не стреляли. То есть я сделал вывод из всего, что была задача взять в плен именно командира батальона, ну потому что он лично враг Путина, и он не, и в России даже этого никто не скрывал, потому что за его, за его голову была назначена награда. Ну просто я уже говорил, плен и мой командир – это вещи несовместимые. Батя дал команду открыть огонь, ну и начался бой. Я вам скажу как, по моим наблюдениям, было порядка 50 человек русского спецназа при 5-6 снайперских парах. Это только так на скидку я оценил. Когда начался бой, сразу был ранен старший лейтенант Демченко, командир одной из роты, в ноги. При этом смог уничтожить двоих сепаратистов и заблокировать дорогу их автомобиля. Я видел, как начальник разведки положил троих сепаратистов. Батя успел положить троих. Я успел, ну, того, кого я видел, одного. При этом у меня была команда сверху машина с минометом, я начал вести огонь на какое-то время потерял комбата из виду и услышал, когда голос комбата, он кричит «Сват, сват, я ранен». Я прыгнул в эту траву, вижу комбат, лежит. Я ему «Батя, куда ты ранен?» Он говорит «Ниже бронежилета». Я его пытаюсь тянуть, вытянуть не смог. Позвал Корсара, это наш разведчик. Он прикатился ко мне, все это под пулями, ну, это страшно. Мы попробовали тянуть, я слышу, батя хлепит, но тянуть, дотянуть до этой машины. Корсар говорит, оставь его, потому что все, я разворачиваюсь, а у него уже глаза стеклянные. В итоге мы заблокированы, пулемет не стреляет. Корсар говорит, выход один, прорывайся, внизу стоит наша техника. Я прыгнул в Nissan и понесся. По мне стреляли, слава богу, не попали. Внизу стояли четыре наших БТРа. Я говорю, ребята, вперед, батю убили. Мы поднимаемся, я спешил у людей с брони. Но из-за того, что наши БТРы, не могут подняться на одной скорости на гору. Для того, чтобы добраться до места боя, им пришлось дать газу, и в итоге люди, которые шли за бронёй, остались на открытом месте. Вот это и началось самое страшное. Русские спецназовцы начали расстреливать нас, как курей. Старшина Малёвана сразу ранил снайпером голову, который возглавлял колонну. Но то случилось неожиданное. Мои подчиненные дети 21 года, мальчики, с криком «Это вам за батю, сволочи!» в полный рост пошли на эту спецуру. Я не видел такого фильма про 41 год, про великие фильмы про российские спецназы. Я видел одно, когда ребята поднялись в полный рост и забодали вот этих хваленых русских спецназов за, только за батю. В итоге мы вывезли раненых, вывезли тело бати, отступили в порядке. Заняли оборону и с помощью артиллерии добили эту засаду. Когда я э, вернулся на базу и сказал, что я хотел бы представить к награде своих парней, они сказали: Вам не положено, мы награждаем только мертвых или раненых. Я говорю: как так? Это, ну, люди защищали Родину. Чудо, героизма, чудеса героизма проявили. Я говорю, я такого не видел. Ну, сказали ні. От ви кажете, При... що для нас життя найвища цінність кожного. От Дивіться, ми посилаємо людей без нормальної техніки, без нормальної зброї в відкритий бізнес. Це... З... з російським спецназом да. ви ідентифікували да, їх. Так, да, так, да. точно я, я професіонал в этом повірте в нас. Я ще хочу, хочу до цього. При першому покушенні на комбата ми опять же опять спецназом. У нас вийшло з строї 7 автоматів. Сім. Тобто після першого рожка автомат перестає стріляти. В этом бою. 82 второго года. Совершенно свежее оружие. Причем на складах в Володарке под Артемовском 37 этажей шахта лежит АКМ в нормальном состоянии. Они нам их не дают. Я спрашивал, почему вы добровольцы, вам не положено. Когда я спрашивал, почему мы не можем получить БМП или танки для поддержки, мы же на переднем крае и работаем с русской армией. Это не то. Это русско-украинская война. Нам сказали, вы добровольцы, вам техника не положена. Значит, нам положено только умирать за родину с голыми руками. Мы все равно их забодаем. Мы их забодаем голыми руками. Но мы потеряем молодежь. Это генофонд, это цвет нации. Если эти детки с высшим образованием, идущие в полный рост за родину, погибнут, кто останется, кто до следующего поколения? Наркоманы, алкоголики, которые в толу и воевать не хотят. Їм дали усний наказ, вони загинули, їх привезли додому, їх тихенько поховали. Секундочку, я по поводу привезли додому, я вам ще скажу. Значить, полковник Гуменюк, старший солдат Анікієнка, їх же додому ніхто не забирав. Вони погибли за родину, їх бросили в морги в Артемовській, і все, нікому в країні немає справа. Ви розумієте, вот, людей вивозять тільки родственники чи близькі. Дякую волонтерам, дякую людям, які нас кормять, поїть, одягають. Они еще вывозят наших погибших в холодильниках за свои деньги. За свои деньги хоронят. А наши родины для этих людей, это отработанный материал. Мы погибли, и никому не делать. Семья должна нанимать холодильник, везти этого героя домой, одевать его. Даже формы для полковника покупали волонтеры. Потому что я, извини, заражение забрал их голыми, без гробов. И если бы не эти люди, которые нам помогли, как? Как люди будут идти и погибать за эту родину? Как они будут ее отстаивать, если после того, когда человек отдал самую ценную жизнь, он не нужен никому? Как так?